До півфіналу команда Кейво пройшла, який належить столиці, впевнено, можливо, навіть дещо зухвало. І не залишила жюри варіантів отінок. Лише найвищий бал. Это одно из самых приятных ответов Команда и ее тренер. Андрис, я просто тебе кланяюсь, правда. Спасибо большое. Андрис, уникальный хореограф. Этот номер пока был самым сильным. Я не мог оторваться от своего учителя. 10. Если бы можно было поставить 20, я бы поставила. 10. 10, 10. Хорографу Андрісу Капіншу ця перемога додала самовпевненості. Не абсолютний результат. Другого бити не могло. Совершенно іскренні десятки для Андріса. Андріс це абсолютний хореограф. Знаєте, вот хореограф від Бога, космічний хореограф. Та чи є Андріс настільки сильним танцівником? Чи здатен він найстарший з хорографів проекту? Гідно протистояти значно молодшим суперникам, скільки зрештою йому років. Літ 27 років. 28, но может быть даже до 30. 36. Так ему да, 36, а в душе, может, он молодой. Безусловно, танцоры, которые старше, им тяжелее танцевать. Я не знаю, что ожидать от Андреса. Потому что в первом эфире он выступил практически хуже всех. Он выступил никак. Возраст имеет значение. С возрастом, как бы ты ни хотел, как бы ты ни старался, ты все равно не можешь выложиться на 100%. Но я думаю, Андрей, несмотря на свой возраст, выложится на все 100%. Конечно, будет намного сложнее, но тем не менее он в Стоит это только посмотреть, и сразу понятно, что хорошая физическая подготовка, и что возраст никаким образом ему не помешает. Если и человек не... талантлив, он талантлив во, во всем. всем. У Андреса хореография в крови, и он ничем не выступает другим. Возраст не показатель. У меня есть учитель, известный человек в мире, старше меня на 20 лет. И когда я на него смотрю, я понимаю, что у меня еще есть 20 лет, чтобы научиться танцевать так, как он танцует. Чи не завадить по поважний, як на хорографа, вік у його сольному номері? Певно, він сподівається на досвід зваблювання та загравання до жюри Цього разу об'єктом уваги Ловеласа судья Оксана Байра. Я испытываю полный восторг, учитывая то, что этот номер мне будет посвящать истинно э, прекрасный мужчина и блистательный хореограф. Мой образ в этом номере – это внутренний я, который время любят флиртовать, заигрывать. Это все приедается. Вот эти все пидлобузники, которые подходят к жюри, это срабатывает один раз, два. Потом это уже становится неинтересно. Ну, я думаю, что это будет десятка. Но ну, представляете себе, как может номер, который посвящен мне, быть исполнен не на высший балл.